Я знаю о бренде Антон тут рядом, естественно, поскольку Люба Аркус, уже там много лет ее заочно знаю и представляю ее таким человеком, который может пробить любую стену. И поэтому, как раз, ну, наверное, идеальный исход вот про пробиение стены, то, что это, оно, оно происходит во имя такой, скажем так, нестандартной для России цели. Потому что... У нас современная Россия она как бы предназначена для людей, там, не знаю сильных, здоровых и готовых там, съесть своего конкурента в, в, в видовой борьбе. И любые люди, которые вот не укладываются в этот стандарт, который создается и федеральными телеканалами, и государством во главе там, с самим Путиным и там и глянсовыми журналами, между прочим, которые тоже там не предусматривают такую опцию, как болезнь или или, или, или тем более смерть. Вот про пробивать этот лед, да, это как бы наверное главная задача любого гражданина, и эта задача, мне кажется, более важная и более более там, весомой для нормального будущего России, нежели любая политическая. Поэтому как раз я много пишу именно о политике, но продолжаю считать, что какие-то общественные вещи, такие не неочевидные не с точки зрения вот так, текущей борьбы за власть, они гораздо важнее в, в любой перспективе. В этом смысле дело не в благотворительности, в том, что люди делаются добрее, помогая, а в том, что как раз просто общество делается, страна делается, делается более комфортной для любого человека, потому что, конечно, ненормально, когда... Просто там, белый среднего возраста гетеросексуальный человек, да, идеальный гражданин, а все остальные, любые, которые не укладываются в этот формат, они чужие. Поэтому вот, бороться за то, чтобы в России не было чужих вообще, да, то есть ну, никто не воспринимался как чужой, это действительно долг любого человека. Мы все горожане и... Ну, как бы наши прадеды, наверное, не были во многих горожанами, и поэтому у нас, наверное, тоже искаженное представление о городе. Вот мы считаем, что город это обязательно, когда-то, не знаю, широкие проспекты, ходят трамваи, все веселятся. На самом деле, город это вот такие. А места, как такое пошлое выражение, места силы, да, и вот в одном из мест силы в Петербурге я сейчас нахожусь, и оно вполне сопоставимо с теми открыточными символами Петербурга, которые мы знаем с детства. Поэтому как раз вот каждый строит свой город, начиная с какого-то своего уголка, и как раз тут можно только поаплодировать тем, кто создал этот центр.